что, выехал где-то под Ростовом километров 150. Ну, дорога покажет. Еду, говорю, погодка, сами видите, шепчет. Народ, конечно, весь, только и говорит о военной спецоперации. Ну, хоть новости буду знать, тоже плюс. Как говорится, чем дальше в лес. Это вообще какое-то урочище, я так понял. Вот здесь еще лед остался. Здесь попрохладнее, конечно. Сейчас найдем какую-нибудь поляну с дровами. Сварим покушать. И вообще я покажу, чем я обычно занимаюсь. Некоторые думают, я там дома сижу. И все это будет еще долго будет таять. Вот здесь поставим палатку. Сейчас поставим палатку. Трассу. Ну, слышно, но не так сильно. Дальше не стал идти, там дальше поле. Вот, ну, можно, конечно, прогуляться, но пока нет желания. Мусор человеческий нашел. Вот еще один. Вот, но это мы сожгем за недобросовестными гражданами Российской Федерации. На ужин посмотрим, что будем готовить. Чуть не забыл. Мне сегодня один мужчина, говорит, пирожки делал сам. Газовый баллон почти полный отдал. Он говорит, если что, чай сделаешь. Сейчас и будем чай делать. Вот. А как я к нему попал? Я, получается, зашел. Я с утра чай не пил, газ поэкономил. У меня есть еще один баллон. Вот, решил сэкономить газ. Думаю, вечером костер, там не костер. И без настроения полдня шел. И он мне этот. Я зашел чайку у него попить. А он мне вот газовый баллон подарил. Ну вот, короткий перекур и будем делать костер, ужин. Дров надо таскать, мусор вот этот сжечь чей-то. Сейчас я вам покажу секретный ингредиент секретного ингредиента. Ух, какой жарко хороший. Ну еще соль стоит. Так. Угу. Секретный ингредиент секретного ингредиента. Очень полезная штука тропа. На самом деле, что надойдет. Вот этот мусор. Что-то насморк, блин, у меня каждый год насморк. В общем, сегодня, да и вчера, ну сегодня рис. Сегодня рис. Хотел сначала гречку. Что-то у меня риса мало осталось, я решил рис добить. Вот. Я не знаю, это уже год, наверное, лежит, я все не могу их сварить. А это меня вот тоже угостил сегодня мужчина, который подарил мне газовый баллон. Ну вот обычно вот так вот мой день и проходит. Ничего особенного. Каша, костер, палатка. Только декорации меняются. Сегодня такой лесок, завтра какое-нибудь озеро, реки. Горы. Как наркотик. Уже без этого я жить не могу. Ну вот, друзья, еще один день позади. Всем спасибо, кто поддерживает. Ссылки на мои другие страницы, если YouTube заблокирует, кому реально интересно, я оставлю в описании.
Также оставлю в описании ссылку на донат. Спасибо тем, кто донатит. Макс, Леха, я вас вспоминал. Вот, еще раз спасибо. Ну, с пути точно не сойдем. Почему я путешествую? Да потому что мне это нравится. Кто-то понимает, кто-то не понимает и критикует. Но мне это все не важно. Пока я не допишу книгу, я не перестану. Просто не перестану. Каждую зиму буду работать и все остальные месяцы просто путешествовать. Все просто. Вот вся моя жизнь. Ну и в поддержку прошу оставить лайк и комментарий, чтобы набирало это, так скажем, какую-то популярность. Потому что как бы там ни было, я от этого завишу, и когда-нибудь я надеюсь, что монетизация у меня включится и сработает. Все, всем спасибо, друзья, все хорошо.